Вітаю вас. Ви дивитесь сімейний тележурнал Світ родини. Вже розпочався сиропусний тиждень або так звана широка масляна. Це тиждень приготувань до великого посту. До християнських часів це було свято прощання із зимою і вітання весни. Тож я бажаю вам смачної масниці. Залишайтеся з нами. Далі дивіться: перший на Донеччині дитячий будинок сімейного типу відсвяткував своє 25-річчя від дня заснування. Як саме пройшло свято у родині Володимира та Лариси Карпусів? Дивіться у сюжеті тепло сім'ї. У рубриці «Сирідство. Ні» досвідчений спеціаліст Дар'я Касьянова розповість про програму, яка допомагає забезпечити право кожної дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківської опіки, надає підтримку сім'ям, які хочуть взяти у свою родину дитину, та сприяє створенню прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. У сюжеті колодія величаємо весну зустрічаємо. Ви дізнаєтесь про обряди та звичаї проведення сиропусного тижня або масляниці. Андрій Платонов писав одноіменному творі: нікому, окрім дитини, передати свої мрії і прагнення. Нікому віддати для кінцевого завершення своє власне життя, що обривається. Нікому окрім дитини, і тому дитя владика людством. Більш глибше та точніше виразитися неможливо. Голосніше і пронизливіше можуть сказати про це лише очі дітей, яких зрадили батьки з різних причин, залишивши одних у цьому великому і жорстокому світі. Але в житті є баланс в світі, слава Богу, живуть люди з небайдужим серцем, що співчувають і розуміють чуже горе. Так дитячий будинок карпусів сімейного типу, що знаходиться у місті Маківці, вважається найпершим на Донеччині. Нещодавно він відсвяткував своє 25-річчя. Тож як саме відбувалось святкування, дивіться далі. В далекі 90-ті роки. Молоді повні сил та енергії Лариса та Володимир Карпусі вирішили створити велику сім'ю. На той час вони вже були одружені та мали своїх власних чотирьох дітей. Проте любові в сім'ї було стільки, що її хотілось дарувати й іншим дітям, які не мали родини і були зовсім покинуті. Недовго думаючи, Лариса та Володимир вирішили взяти ще п'ятьох прийомних дітей. Саме з того дня родина здобула статус дитячого будинку сімейного типу. И сегодня подружие отмечает 25-летие его заснувания. У нас сегодня 25 лет со дня создания семьи детского дома. Я считала, что у меня очень много сил, и я смогу дать семью, любовь детям, которые проживают в больницах, в которых нет родителей. В то время, во времена еще советской власти, такие дети находились в детских отделениях, в больницах. Да вот они сейчас большие, взрослые, вот первое поколение мне выпуска. они все равно приходят, называют папа. Они привыкли, мы брали это в два года. Если прожил ребенок 16 лет, какой бы он ни был. Папа-мама, папа-мама, папа-мама. Для ребенка это очень много. Но ребенок он должен это слово говорить и должен понимать. И должен знать, что он кому-то нужен. Хоть он маленький, хоть он большой. Я считаю, что как бы, наш детский дома – Взагалі, дітські домашні міноті, ані дають будинку сім'ю. Mm. Какая вона там і поругаєш, і, это, і, і все ж. Mm. Я думаю, не напрасно. Сьогодні будинок Карпусів відомий не лише на Донеччині. Разом подружжя виростило 39 дітей, цілих три покоління. Сьогодні вони виховують 8 дітей від 10 до 18 років. та ще три дитини під опікою. За каждого болит душа. Вот. Каждому, многим, кто нуждается, стараемся материально помочь. И когда уходят, что-то из мебели отдаем обязательно, и посудой помогаем, и учиться, когда учатся, помогаем. Отпускать сложно. На, на дні Вот я починаю 2 сентября. У нас, так сказать, аншлаг. Буває, в двох кімнатах не вистачає тот тому що приїжджають з друга з дітьми. На свято ж прийшли майже всі вихованці трьох поколінь і вже зі своїми родинами та дітьми. Поздоровляли своїх батьків та раділи теплі зустрічі. Адже для них це будинок, в якому вони зросли та отримали повноцінну сім'ю. Привітати родину Карпусів з ювілеєм прийшли представники міської та обласної влади. Та душа є відчуття любви до дітей, к дітям, яке є у Ларисі Васильовні, яке підтримується Володимир Івановичем, Це просто іскорка Божа, яка дає найголовніше – Вот это воспитание у тим дітям, яких видели сьогодні. Любви, тепла, неги і добра громада любить. семи корпусей всегда. 25 лет назад была только одна судьба у детей, сирот и лишенных родительской опеки. Это интернаты интернатная система. Сейчас государственная политика – это приоритет семейных форм воспитания. Сейчас у нас в семьях уже 850 детей воспитываются. У нас 39 детских домов семейного типа, 339 приемных семей. И с каждым годом их все больше. В интернатах за последние пять лет в три раза уменьшилось количество детей. То есть интернаты, да, они хорошие, красивые, но каждый знает, что дети там все равно одинокие. Выходят они не подготовленные к нашей жизни. А от семейные формы воспитания, Вони вже знають, в якому магазині, що потрібно платити за квартиру, що надо подметать в під'їзді. Звісно ж, для батьків найкращий подарунок підготували діти. Так Наталя навчається в другому класі. Добре знає англійську та грає на баяні. Про свою родину розповідає з теплом та любов'ю. Хороша, велика, добра, мама добра і папа. Thank <hurting> y Усім своїм дітям батьки допомагають навчатися та розвиватися. Так багато вихованців вже закінчили інститути та технікуми. Малеча займається з репетиторами англійської мови та математики, ходить у музичні та спортивні школи. Отож, свято 25-річного ювілею ще раз підтвердило, що родина Лариси та Володимира Карпусів дружня і чужих в ній немає. Фондом Ріната Ахметова розвиток України у 2008 році було започатковано програму «Сирідство НІ. Тож сьогодні ми вже можемо говорити про те, які результати та успіхи є за період існування програми, на що саме вона направлена, та яких зусиль докладають спеціалісти в своїй роботі для її реалізації. Дарья Сергеевна, я рада приветствовать вас в нашей студии. Тема, о которой мы сегодня поговорим, это дети сироты дети, лишенные родительской опеки, конкретно проект, с которым вы занимаетесь, над которым вы работаете сегодня. Расскажите, пожалуйста, вот проект «Сиротству нет», когда он появился и что он собой вообще подразумевает? Проект «Сиротству нет» фонд Рината Ахметова развития Украины запустил еще в 2008 году, то есть в этом году уже проекту 6 лет. Начинался он очень спонтанно на самом деле, потому что такой задачи заниматься и помогать детям серотам у нас не было, мы работали в других сферах. Но начиная с 2007 года когда Ренат Леонидович посещал детские дома и смотрел, что ну, год за годом, он долгое время до этого посещал детские дома, и по сути ситуация никак не менялась. То есть проблема а, была? Проблема была, были заполнены детские дома, интернаты, и ну, кроме улучшения материальной ситуации интернатных учреждений, по сути ничего не менялось. Количество детей сохранялось, и ну, если так можно сказать, что в глазах детей тоже ничего не менялось. И в 2007 году впервые мы показали Ринату Леонидовичу, что такое детский дом семейного типа, что это не детский дом, это семья. И, наверное, после того, как он понял и увидел очевидную разницу, в детях прежде всего было принято решение начать программу, которая бы помогала детям-сиротам искать родителей. И с того момента основной нашей задачей, которую ставит перед нами учредитель Ахметов Ринат Леонидович, чтобы у каждого ребенка были любящие родители. Ну, на сегодняшний день, получается, эта программа, этот проект существует уже сколько лет? Ну, шесть вот лет в этом году уже программе «Сиротства нет». И, по сути, за это время уже можно говорить о результатах этой программы, конечно. Ну, скажите, а что конкретно делается вами для детей-сирот, детей, лишенных родительской опеки? Ну, конкретно мы создаем условия для того, чтобы дети могли найти себе родителей приемных родителей, родителей и усыновителей. Ну, развивался проект поэтапно, начиная с 2008 года. В Донецке появились первые детские дома семейного типа, которые были нами организованы, то есть что значит организованы, да, совместно с социальными работниками, службами по делам детей, мы искали родителей приемных, mm -hmm. мы содействовали их обучению, которое предусмотрено, с одной стороны, государством, а с другой стороны, лишнее обучение, да, дополнительное обучение лишним не бывает. Мы покупали дома, обустраивали эти дома, потому что эти дома должны быть оснащены всем необходимым для детей. И на сегодняшний день уже таких детских домов семейного типа, которые созданы фондом Рената Ахметова, 7 в Донецкой области. Не считая того, что каждый год мы помогаем абсолютно всем детским домам семейного типа области 19 декабря, и когда мы начинали программу, по-моему, это было всего лишь 17 детских домов семейного типа, сегодня уже более 47 детских домов семейного типа. Uh, то есть довольно-таки увеличилась, да? Да, увеличилась, тем более это специфическая форма, мы не делаем на ней основной акцент. Детский дом семейного типа – это приемная семья, которая воспитывает от 5 до 10 приемных детей. А еще есть приемные семьи, которые воспитывают от ну, 1, 2, 3, до 4, 4 детей. Есть опекунские семьи, то есть там, где родственники оформляют опеку над своими ну, над детьми, которые, допустим, там, в семье ну, произошла какая-то трагедия или несчастье, и ребенка забирают в собственную семью. Есть некровная опека, то есть когда люди могут просто оформить опеку над ребенком, тоже такая форма семейного устройства. И, конечно же, это национальное усыновление. Фонд для этого делает очень много различных важных вещей. В 2009 году мы запустили национальный портал, Сиротству нет, на котором на сегодняшний день находятся все дети Украины, которые подлежат усыновлению. Портал прежде всего ориентирован для украинских усыновителей, для приемных родителей, которые хотят там узнать все, как можно взять ребенка в семью, и по сути дают возможность ребенку найти приемных родителей либо усыновителей. Давайте более подробнее поговорим все же о детских домах семейного типа, uh -huh. что касается Донецкой области. То есть какое количество? На сегодняшний день уже есть. Ну, вот на сегодняшний день у нас 47 детских домов семейного типа, которые созданы ну, самостоятельно, либо при поддержке органов самоуправления, да, и из них 7 детских домов семейного типа, которые созданы фондом. На самом деле разницы мы не делаем, потому что для всех родителей-воспитателей детских домов семейного типа фонд уже на протяжении трех лет проводит различные обучающие программы для того, чтобы, ну, скажем так, Предотвратить эмоциональное выгорание, такое есть, да, к сожалению, явление, когда дети разные, нужно понимать, очень много детей, которые попадают в семьи с серьезными психологическими травмами, после биологических семей, семей не всегда, скажем так, ну, хороших в нашем с вами понимании, после интернатных учреждений. И поэтому очень важно родителям научиться собственное диагностировать состояние эмоциональное, психологическое, для того, чтобы ну, помогать этим детям. Вот. Что касается, в принципе, развития сферы семейного устройства сегодня в Донецкой области, то если я не ошибаюсь, около 83% детей сирота, лишенных родительской опеки, в Донецкой области, находятся в семейных формах воспитания. Это не скажем, что самый высокий показатель в Украине, ну, хороший, но очень такой показатель. достаточно хороший показатель. Сколько детей разрешается вот взять в такие дома? По закону в такие семьи можно устроить от 5 до 10 приемных детей. Это не делается все сразу, то есть нельзя так принять решение, что я хочу быть детским домом семейного типа и завтра там, 10 детей туда, извините, напихать. А если уже есть твои дети? Если это есть свои совы. дети, службы смотрят, ну, за это отвечает служба по делам детей, центр социальных служб, они смотрят, какое количество детей, обычно дополняют до 10, то есть если, например, собственных детей там двое. Это значит, что в течение года может быть в этот семейный детский дом устроено 8 детей приемных. Детский дом обычный и детский дом семейного типа. Угу. Разница имеется. Какая она? Разница колоссальная на самом деле, потому что детский дом ⁇ это детский дом, это учреждение, это закрытое учреждение, в котором воспитываются дети, которые там проживают и которые удовлетворяют свои базовые потребности. Потребность в еде, потребность в сне и потребность, ну частичного образования. Все остальные потребности, к сожалению, детские дома не удовлетворяют. И семья все-таки обеспечивает прежде всего право ребенка на семью. Это базовое право, право на безопасность, право на здоровье и ну, другие базовые права ребенка, которые предусмотрены Конвенцией ООН. Вот. Но с другой стороны, сегодня мы говорим о том, что, к сожалению, любые учреждения, детские дома, которые обладают даже самой лучшей материально-технической базой, в Донецкой области почти все детские дома с очень хорошей технической материальной базой, они не могут заменить семью. Они, к сожалению, не потому, что там плохие сотрудники, там хорошие сотрудники, очень часто профессиональные сотрудники, но так уж устроена жизнь, что сама система интернатного учреждения не способна заменить ребенку родителей. И только в семье ребенок учится любить, только в семье ребенок учится доверять. И вот такие как бы, базовые необходимые вещи могут появиться только в семье. Детский дом семейного типа, ну нельзя говорить, что это панацея на самом деле, да, то есть да, это семья, но это профессиональная семья, родители обучаются, родители проходят обучение каждый год. Родители должны быть готовы, приемны к тому, что если сегодня к нему в семью попал ребенок, да, который был в интернате, а завтра его биологические родители восстановились в правах, приемному родителю нужно быть готовым вернуть этого ребенка в биологическую семью, еще оказывать всяческое содействие для того, чтобы у ребенка и у биологического родителя состоялся нормальный контакт. Иногда мы знаем такие случаи, когда приемные родители, родители-воспитатели еще и биологическим родителям помогают. Они помогают, они пытаются uh -huh. их как-то вернуть к нормальной жизни, учат их быть родителями, по сути. Вот. Поэтому, ну, мне кажется, это на самом деле уникальные люди. Да? То есть не, не каждая семья, не каждые родители, даже очень хорошие, согласятся да, принять детей. Причем вот так очень многие думают, ага, я бы взяла ребенка, но только чтобы никогда не встречаться с его биологическими родственниками, никогда, потому что это будет мой только ребенок. Но, к сожалению... Или, к счастью, вот форма приемного родительства, она все-таки не эгоистична, вот, и во всем мире, собственно, предполагается, что приемные родители работают в тесной связке с социальными работниками и в тесной связке с биологическими родственниками, да, то есть, если, например, скажем так, мама сидит в тюрьме, лишена родительских прав, а ребенок ее помнит и хочет с ней общаться, опять же, в нашей практике есть такие случаи, когда приемные родители вместе с этим ребенком пишут письма, рисуют рисунки, отправляют в тюрьму, и пытаются всячески как-то поддержать маму да, или папу, кто там сейчас угу. находится в местах таких заключений, и ну, сделать все возможное, чтобы у ребенка ну, все-таки какие-то корни оставались. Это очень важно. Такой проект, как сиротство нет, насколько нужен, необходим сегодня? Но мне бы хотелось сказать, что вообще он уже не нужен, потому что мы победили сиротство. Но, к сожалению, это невозможно. Сиротство – это очень такое серьезное социальное явление, с которым очень сложно бороться. Да? По объективным причинам люди умирают, и дети остаются сами. Да? И поэтому я думаю, что такой проект будет востребован всегда. Другое дело, что мы смещаем фокус. Если еще пять лет назад мы говорили о том, как много детей в интернатных учреждениях, сирот или лишенных родительской опеки, сегодня мы говорим о том, что детей сирот становится меньше если эти дети есть, они из интернатов переходят в семьи, что очень важно, и, собственно, это была целью нашей, которую мы себе ставили еще пять лет назад. Сегодня мы ставим другую задачу. И в этом плане с нами солидарен Ренат Ахметов, который говорит о том, что мы должны профилактировать сиротство, мы должны помогать семьям для того, чтобы дети не оставались сиротами при живых родителях. К сожалению, такой явление как социальное сиротство, mm -hmm. когда дети остаются одни при родителях живых, это трагедия для Украины. Такие, ну, такое сиротство происходит по разным причинам, да, то есть ну, многие говорят, что как же алкоголизм, да и так далее, но на самом деле алкоголизм и другие социальные явления такие негативные, они проявляются не сразу. Вначале семья, например, в семье происходит какое-то горе. Да, либо лишается кто-то семьи работы, заболевает, а дальше уже все остальные негативные явления, которые происходят, и больше всего страдают дети. И самый простой вариант в этой ситуации, очевидный, кажется иногда, что можно взять ребенка и разместить в интернате, где ему будет хорошо и безопасно. Это неправда. И поэтому, собственно, уже два года подряд мы реализуем проекты, направленные на профилактику сиротства. В Донецке создан, например, центр матери и ребенка, где мы работаем с женщинами, которые имели намерение отказаться от своих новорожденных детей. У нас есть социальные центры помощи семьям. Это самая разная помощь, это может быть и материальная помощь, но чаще всего это самый последний вид помощи, потому что, как правило, материальная помощь не решает всех проблем. Чаще всего это помощь психологическая, это помощь юридическая, когда необходимо оформить документы, восстановить э, какие-то потерянные документы, оформить льготы, субсидии и так далее. Помочь элементарно ребенка устроить в детский сад, сегодня, вы понимаете, для Донецкой области, mm -hmm. ну, как для всей Украины, очень актуальная проблема. Э, иногда э, ну, до абсурда доходит. Необходимо, скажем так, купить сапоги зимние ребенку для того, чтобы он мог посещать школу. И э, купил сапоги, и проблема решена вот такие странные ситуации есть другие ситуации, когда необходимо если в семье двое трое детей например эти дети школьники, а мама одна воспитывает этих троих детей нужно просто обеспечить их необходимыми там, портфелями тетрадями ручками это тоже скажем так недешевое удовольствие но опять же самый большой существенный блок помощи это юридическая психологическая медицинская помощь материальная скажем так это уже последний аспект для решения какой-либо проблемы. На сегодняшний день сколько детей обрело семьи, насколько эти результаты успешны по Донецкой области? Ну, мы не рассчитываем, если честно, прям по Донецкой области. Проект у нас национальный. Если мы говорим о результатах программы портала «Сиротство» нет, это отдельный проект в рамках программы. На сегодняшний день 6580 детей уже в семьях. Это наш совместный результат, мы не говорим там лично наш. Конечно, всех, кто вовлечен в этот проект, в том числе и средства массовой информации, которые активно показывают этих детей, рассказывают об этих детях, это наш совместный результат. У фонда 39 детских домов семейного типа. То есть не только в Донецкой области, а также в Днепропетровской, Львовской, Луганской, в Киевской области. В Херсонской области находятся наши детские дома семейного типа. Также результатами являются те центры помощи семьям, то есть которые работают на не попадание ребенка mm -hmm. в интернатное учреждение. Ну, мы так про просчитали, что около 900 детей не попали за время реализации проекта в интернат. И, конечно, основные наши задачи на сегодняшний день, которые перед нами стоят, это реформирование интернатной системы. То есть на, на базе интернатов должны создаваться центры помощи семьям. Они должны быть приближены к громадам, так называемым, то есть к людям. Нужно развивать социальные услуги близко к потребителю, то есть помощь на уровне семьи, чтобы каждый человек знал, что если у меня вот такая-то проблема, я могу обратиться или ко мне придут домой, окажут мне помощь и сделают все возможное, чтобы ребенок не оказался на улице, не оказался в интернатном учреждении, и чтобы потом государство не пришлось вкладывать колоссальные средства для того, чтобы ребенка реабилитировать и ребенка устроить в приемную семью. Скажите, какие планы на будущее? Возможно, вы планируете расшириться, расшириться либо же сделать уклон на что-то более... Конкретное? Ну, планов у нас много. Буквально вот неделю назад мы подписали меморандум о сотрудничестве с Донецкой областной государственной администрацией. И мы начинаем совместно уже официально в Донецкой области реализовывать программу навстречу детям. Проект будет ориентирован преимущественно на реформирование интернатной системы, на профилактику социального сиротства, то есть помощи семьям, чтобы дети не оставались сиротами. Ну и, конечно, поддерживать тот уровень семейного устройства, приемных семей, детских домов семейного типа. Мы будем обучать социальных работников, будем обучать приемных родителей. Я думаю, что проект рассчитан на 2-3 года, вот. Но потребность в подобных проектах будет еще ну, минимум лет 10 велика, потому что дети сироты взрослеют, они выходят в взрослую жизнь, очень сложные процессы адаптации происходят, социализации этих детей, и поэтому я думаю, что ну, все общественные организации, которые работают в этом секторе, да, помощи, поддержки детей сирот и, в принципе, детей семейных форм воспитания, она будет востребована еще очень долго. Спасибо вам большое, Дарья Сергеевна, за интересную беседу. Я желаю вам успехов, и чтобы они приумножались все больше и больше. До новых встреч с вами. Спасибо Всего большое. Всего вам хорошего. До свидания. Вже розпочалася Масляна останній тиждень перед Великим Постом. У церковних книгах цей тиждень називають сирним, тобто вже не можна їсти м'яса, але послідуючі дні тижні ще дозволено вживати сир, молоко, яйця та масло. Звичай святкувати масляну перейняти від язичників. Вони проведжали зиму і зустрічали весну. Кожен день Масляної мав назву, відповідно до якої влаштовували ту чи іншу розвагу. Основною обрядовою стравою масляною в Україні були вареники із сиром, які вживалися з маслом чи сметаною. Тож далі більш детальніше про кожен день масляної у нашому наступному сюжеті. Масляна приходиться на тиждень, що передує великому посту. У цю седмицю м'ясо вже виключається з їжі. А молочні продукти ще можна вживати. Найбільш популярне блюдо цього часу млинці, саме тому масляно називають сирним тижнем. В Україні також вживаються назви пущення, загальниця, колодій та інші. Духовний зміст цієї седмиці у примиренні з ближніми, вибачені образ, доброму спілкуванню з родичами та знайомими, благодійності. Тобто у налагодженні миру і любові з ближніми та очищенням своєї душі. Ще з давніх часів кожен день сирного тижня має свою назву. Понеділок це зустріч, адже цього дня люди зустрічалися з рідними, обговорювали план святкування та готувалися до нього. Вівторок дівчата та хлопці запрошували один одного покататися на гірках, поїсти млинців. Те ще запрошували своїх зятів на млинці, гукали всіх рідних. Середу традиційно називали ласункою, адже в цей день люди накривали пишні столи та запрошували до себе гостей. У четвертий день, з якого починається так звана широка масляна, наші пращури припиняли будь-які господарські роботи. Люди грали у різноманітні ігри та таким чином налагоджували спілкування один з одним. На п'ятий день з'яті пригощали млинцями своїх тещ, іноді і всю рідню. Зять зобов'язаний був з вечора особисто запросити тещу. у шостий день Масляної молода наречена запрошувала своїх рідних до себе. Звичай останнього дня Масляної пов'язаний з чином прощення. На вечірньому богослужінні священник просить вибачення у людей. Це ж роблять і інші. І у відповідь говорять: Господь простить. Ну що ж, сподіваємося, що це останні холодні дні зими і вже скоро прийде весна. Адже так кортить подихати насиченим квітами повітрям, помилуватися яскравим сонечком. Я бажаю всім вам весняного настрою та радості під час проведення свята. Успіхів вам та смачної масниці! До побачення!